Здравствуйте, меня зовут Сухина Марина Владимировна. Я врач-кардиолог, анестезиолог-реаниматолог и в прошлом заведующая отделением кардиореанимации. Темой моей научной работы были нарушения дыхания во сне, а именно синдром ночного апноэ, гипопноэ. Если вы выраженно храпите, и особенно если есть сопутствующий избыточный вес, то нужно проверить, как вы дышите во сне. Нет ли существенного нарушения дыхания, которое может привести к сердечно-сосудистым проблемам. Моя задача сделать так, чтобы ваше качество жизни было максимальным, и вы как можно дольше сохранили активное долголетие.